Разобрали вот такой вот насос с измельчителем. Получается, он фекальный. Грант, Сололифт, в общем. Гудит мотор. Вот мотор у нас. Гудит, но не крутит. Я его разобрал, посмотрел подшипники, все там хорошо. Все отлично. Я думаю, что такое? Почему так? Думаю, да, пойдем дальше. А вот у нас конденсатор. Он у нас лопнул. Из него он какая-то хуйня вылезла. Сейчас будем искать, заказывать конденсатор новый, поменяем его и посмотрим, будет ли работать. Вот так вот. Заменили мы старый конденсатор. Так, где у нас старый конденсатор? Вот он. Вот он. Его весь расперло. Тут вот расперло. Вон тут. И здесь он расперло его. Поставили новый конденсатор. Будем запускать. Сходу. Не гудит, ничего, все работает. Сейчас соберем, поставим, и будет все работать. И не надо новый покупать. Новый сейчас такой фирмы стоит 1040-50.